Всем привет! И сегодня я буду снимать, как я играю в мой том. Меня его зовут Куки. Или Лаки. Лаки. Хочет в туалет. Даже не стыдится. Открой дверь. Стыдно же. Вот, на пол попал, наверное, а? С тобой мыть не буду. Он еще есть хочет. Он жердяй. Пока я в магазин пошел, он жердяй. Так говорю. Давайте. Так, я сейчас его покормлю, и, наверное, это видео будет к концу, потому что продолжение я сниму потом. Я его покормил. Всем пока.